Укладка 5-минутка на мои тонкие короткие волосы без танцев с бубнами. Обязательно ставлю на объем макушку, используя только руки и средства для объема, можно и без него. Потом все волосы вытягиваю брашингом сверху вниз. Это, кстати, самый удобный фен, который у меня был. Он очень легкий, при этом мощный и без всяких сложностей. От этого, кстати, зависит качество вашей укладки. Чем мощнее фен, тем быстрее вы высушите, и тем более гладкие будут волосы. И посмотрите, как он легко и просто может чиститься. Дальше берем текстурайзер у меня от Due Professional, наношу издалека на корни волос и хорошенечко потом еще прочесываю. Ловите лайфхак, если у вас торчат такие же маленькие волосочки. Наношу лак на одну сторону, где торчат волоски, и просушиваю феном по росту волос. И также делаю со второй. Идеально гладко и объем на месте. Все, что на видео брала на Яндекс.Маркете, я оставляю вам артикулы.